Всем привет, друзья! Сегодня на обзоре вот этот вот секатор. Купил на розетке. Сезон, как сезон, весну уже деревья им пообрезал, попробовал, что как есть, потестировал. И хочу сделать его обзор. Достаточно приятный секатор, легко режет деревья. Веточки, точнее, не деревья. По поводу качества материалов, то думаю на 4, потому как слышите, есть и дребезжание, какой-то люфт небольшой. Ну, посмотрим, как это скажется со временем. Пока режет он на ура, приятно, легко. Вот веточку сейчас положил. Это он с храповым механизмом, этот секатор. Уже так не сильно много и попользовался, там краска где-то подзатерлась, вид начинает, конечно, терять. Ну, это такая вещь, что это не самое важное. Смотрим, значит, веточка. Раз. И еще раз надавили. Очень легко, просто и непринужденно он ее отрезал. Вот здесь уже у нас толщина посерьезней. И пробуем разрезать ее. Раз надавили. Два надавили. Даже какой-то звук неприятный получился. Но в итоге достаточно толстая веточка такая вот была разрезана. Так, сейчас секунду померяем, сколько же здесь сантиметров нам удалось разрезать. Так, 1,8 сантиметра. Еще прям как мерять. Тут можно, если вот здесь мерить, то более 2 сантиметров. Ну, не более, а где-то 2 сантиметра есть. Так что секатор со своей функцией справляется прекрасно. Легко им работать. Можно покупать. Не самых больших денег стоит. Поэтому однозначно рекомендую к покупке. Так, всем спасибо за просмотр. Будет много обзоров товаров с розетки. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Всем спасибо. Пока-пока.